какой-то момент он исчез. Честно говоря, жалко. Сразу после ремикса от Марка Ван Линдена будет Карелла и Да ты нихуя не видишь, хуй ты, сука, выехал-то, блядь. Идиот, сука, дебил, блядь. Хуя осел, блядь. Пиздец, олень, блядь. Идиот, блядь. Настоящий автолюбитель никогда не спит за рулем. Это лай-лай-лай-лай, бывает и так, что горе водить.